Ребята, всем привет! Это трубочист Алекс. Сегодня у нас чистка камина и замена ограничителя пламени, собственно, искрогаситель. Кто как называет, из вермикулита. Вот здесь остаточки его внизу мы видим. Он осыпался. Вот, соответственно, дальше поменяем этот вермикулит, вырежем его, поставим новый и почистим сам дымосборник и саму трубу вот этого замечательного симпатичного камина. Вот, сейчас будем заносить все оборудование. Место застелили. Составим весь этот зуб, собственно, чтобы попасть в размер. После этого запустим щетки в трубу. Весь процесс, соответственно, заснимем, чтобы вы потом все это дело посмотрели, как мы это делаем. Вот, естественно, пылесос, потому что здесь вы, как видите, мебель. Вот, чтобы ничего у нас не испачкалось, чтобы сажа не летела, будем использовать пылесос во время работы. Все, и, собственно, чтобы после нас дом остался таким же чистым, как и до нашего прихода. Работаем. Застилаем пленочкой, огораживаем рабочую зону, чтобы у нас никуда во внешние места, собственно, не летела зола, пепел, все отложения, которые у нас есть в трубе. Вот, так что сейчас все это застелим, скотчем заклеим, чтобы у нас ничего никуда не летело. У нас откуда вылетел вот этот ограничитель пламени, он с верхней части, да, собственно, отлетел. Планочка вот эта вот. Мы сейчас заменим и вот эту планочку, первую, и вторую. И третья планочка тоже начала расслаиваться, соответственно, нам ее тоже нужно поменять. Вот мы что видим внутри топки. Вот эти вот отложения, это не просто сажа, это уже криозот, такие как бы чешуйки. То есть это понятно, что топка топится влажными дровами. Ну, влажные дрова мы и так видим, потому что они вон там, вон лежат, на них мох какой-то и все подряд.